Надо закончить баррикаду. Помогите мне. Помогите! Так будет достаточно. Это их не остановит? Хоть бы время выиграть. Знаю, это решение было нелегко принять. Но мы поступаем правильно. Стреляли в толпу. Многие погибли. Это мог быть и я. Мне страшно, я не хочу отключаться. Конечно, тебе страшно. И мне страшно. Но я не могу смотреть, как убивают мой народ. Ты ведь меня понимаешь? Может, зря мы потребовали свободы. Ничего бы этого не было, сидим и тихо. Они не остановятся. Что делать, если нападут? Драться. А какие еще варианты? Как думаешь, у Коннора есть шансы? Мы можем рассчитывать только на себя. Надолго их это не задержит. Но лучше, чем ничего. Занимают позицию. Если атакуют, никто из нас не выживет. Сколько еще должно погибнуть? И есть ли цель, за которую стоит умирать? Ты наша надежда. Я тебе верю. Мы все тебе верим. Что бы сейчас ни случилось, мы войдем в историю.
так много наших погибло. Люди безжалостны к тем, кто не как они. Маркус, мы нашли, что ты просил. Там собрались журналисты. Пускай они узнают, что происходит. Пытаются выманить. Не ходи, Маркус. Я пришел без оружия. Я хочу поговорить. Мне больше нечего сказать. Отпустите наших, поговорим. Я хочу начать переговоры, как ты и хотел. Я должен его выслушать. А если тебя убьют? Но мне придется рискнуть. Через несколько минут войска начнут наступление. Вы все погибнете. Все будет кончено. Этого можно избежать. В каком смысле? Сдайся. Сдайся, я обещаю, вас всех пощадят. Вас задержат. Но все же не уничтожат. Предлагаете мне предать свой народ? Я даю тебе шанс спасти свой народ. Ты не уйдешь отсюда, Маркус. Но у тебя еще есть возможность спасти тех, кто рядом. Что случилось с остальными андроидами в лагерях? К сожалению, рядом не оказалось репортеров, чтобы спасти их. Это все. Вы последние девианты. Смерть меня не пугает. Если придется отдать жизнь за убеждение, значит, я не напрасно жил. Эта машина? Кажется, она тебе не безразлична. Ты не хочешь ее смерти, правда? Вы ведь можете быть свободны. Можете оставить все это позади. Начать новую жизнь где-нибудь с ней вдвоем. Ее жизнь в твоих руках. Скажи одно слово, и она спасена. Я скорее умру здесь, чем предам свой народ. Ну, ты подписал себе приговор. Ну что, Маркус, что он сказал?
Люди готовятся начать атаку. Но мы покажем им, что не боимся. А если придется умереть, то это все равно свобода. Жизнь друга в твоих руках. Пришло время решить, что важнее. Он или революция? Не слушай его. Эта сволочь врет, как дышит. Если я сдамся, где гарантии, что ты его не убьешь? Я делаю только то, что нужно для выполнения задачи. Тебе решать, необходимо ли убить этого человека. Простите, Хэнк. Не стоило вам вмешиваться. Да забудь про меня! Делай, что должен! Хватит слов! Решай, кто ты есть на деле! Ты спасешь своего напарника? Или готов пожертвовать им? Ладно, ладно. Сдаюсь. Спасибо, Хэнк. И что бы я без вас делал? Уберите его, у нас мало времени. Это я, Хэнк. Я настоящий. Один из вас мой напарник, а второй лживый говнюк. Вопрос, кто есть кто? Что вы делаете, Хэнк? Я настоящий. Дайте мне пушку, я с ним разберусь. Спросите что-нибудь, что знает только настоящий Коннор. Так, где мы встретились? В баре Джимми. До этого я успел поискать вас в четырех других. Мы поехали на место преступления. Был убит некий Карлос Ортиз. Он скопировал мою память. Как зовут моего пса? Сумо! Его зовут Сумо! Я это знал! Имя моего сына. Коул. Его звали Коул. Когда вы попали в аварию, ему было 6. Это была не ваша вина. Фура заскользила на льду, и ваша машина перевернулась. Коулу нужна была срочная операция, но дежурного хирурга не было. И операцию делал андроид. Коул не выжил. За это вы нас ненавидите. Считаете, что один из нас виновен в его смерти. Коул умер, потому что дежурный хирург принял красного льда и не мог оперировать. Это он виноват в смерти моего сына. Он и этот гребанный мир, в котором люди глушат свои печали порошком. Я тоже знал о вашем сыне. И я бы ответил абсолютно то же самое. Не слушайте его! Я настоящий! Я много узнал за время работы с тобой. В этом правда что-то есть. Может, вы правда живы? Может, вы этот мир и спасете. Ну иди, делай, что должен. Очнись! Очнись! Очнись!
Очнись.